Відтепер подати документи на отримання шенгенської візи до угорського консульства українці зможуть не тільки в Ужгороді. Вже тиждень у Львові відкрили візовий центр. У консульстві переконують це спростить життя та зекономить кошти багатьом мешканцям західноукраїнських областей. З іншого боку, відкриття візового центру розвантажить консульство в Ужгороді. Щоправда, тут правил прийому не змінюють і надалі прийматимуть документи від всіх. Якщо навіть комусь зі Львова хочеться подати пакет документів в Ужгороді, це можна зробити як і раніше за попереднім електронним записом. Да, у нас на ето ніді було дуже такої і для нас дуже важливе саміття. Ми відкрили. возможность для наших клиентов, живущих за перевалом в соседних западноукраинских областях, подать документы на получение визы в Львове, в визовом центре фирмы VFS Global, с которыми мы имеем уже очень давние отношения. Я имею в виду наше Министерство, Министерство иностранных дел в Венгрии. Это крупный, специ, крупная специализированная фирма, которая обслуживает клиентов на мировом уровне. Для нас это тоже было важно, но самое важное, чтобы э, те наши клиенты, которые до сих пор э, вынуждены, вынуждены были потратить много времени и, и денег на, на то, чтобы поехать сюда, подать документы, потом через неделю приехать и забрать, чтобы они мог, могли это сделать намного удобнее э, во Львове. И мы думаем, что, что вот этот шаг наши клиенты оценят, и там будут тоже ну, со временем все больше и больше клиентов, которые поймут, что это для них намного удобнее. Даже если там есть дополнительные расходы, то есть за эти услуги надо платить, но в итоге я думаю, что если посчитать, намного выгоднее будет украинским гражданам, живущим в западноукраинских областях, поехать во Львов вместо того, чтобы к нам поехать. Но это не означает, что у нас есть ограничения ну, в плане приема документов. То есть это никоим, никоим образом не касается нашей работы. То есть любой украинский гражданин имеет право подавать и у нас, как и до сих пор, анкету и документы для получения визы.